Однажды, давным-давно, в заколдованном королевстве жила прекрасная принцесса, чья кожа была белее снега, а волосы чернее ночи. Бла-бла-бла. Не ночи, а поганого вороного крыла. 18 лет не выходила на солнце. Понятно, что кожа в идеале. Этой весной. Свет, мой зеркальце, скажи, кто прекраснее всех на свете? Белоснежка. Чё? Чё? Белоснежка? У старой доброй сказки... Кому рассказать? Появились новые морщинки. Это не морщинки. Я просто прищурилась. Изгнать ее в лес. Дело сделано. Все, как заказывали. Ну надо же. Знать, ты не настолько жалок и труслив, как мне казалось. Впервые слышу от вас комплимент. Вас ждет совершенно новое. Принц богат. Я выйду за него, и наши финансовые проблемы будут решены. Удивительное приключение. Устроим бал, чтобы парню башку снесло. Любовные интриги. По-моему, Белоснежка самая прекрасная девушка на свете. Вынуждена не согласиться. Тайны. Ты кто такая? Белоснежка. Да я решка. Орел или решка? Власть. Не налезает. Она села. Затягивай. Я же говорила, что не поправилась. И волшебство. Я использую приворотное зелье. Щенячья нежность? И что мне делать со щенком? Почеши мне животик. Апорт! Королева выходит замуж. Верни то, что принадлежит тебе. Я прочла кучу сказок, где принц спасает принцессу. Пора изменить этот расклад. Ты за бандитов? Ты за королеву? Поможем. Сама справится. Если бы ты не пыталась заколоть меня, я бы прямо сейчас тебя поцеловал. Главарь банды девушка. Главарь банды Белоснежка. Пора испортить свадьбу. А ведь так славно день начинался. У каждого из нас есть способности к волшебству. Да. Оп. По-моему, долго и счастливо уже началось. Свет мой зеркальце. Все знают, как разрушать заклятие. Поздоровайся с моим дружком. Самое невероятное изложение сказки о Белоснежке и семи гномах.